Интеравто – это выставка самых интересных аксессуаров и дополнительного оборудования для автомобилей. Передвижение на авто должно быть безопасным и комфортным, а перевозка грузов – удобной. Исходя из этих факторов, наше внимание привлекла экспозиция компании Багажники.ру. Здесь было представлено сразу 3 надежных бренда по производству багажных систем – Муравей, Люкс и Норд. Бренд Муравей был представлен первым. Он продается на рынке России уже больше 10 лет. Это до сих пор является самым качественным брендом эконом-класса, в основном для машин отечественного производства. Сейчас линейка этого бренда значительно расширена, и появились багажники для иномарок. Тоже эконом-класса, для тех людей, которые хотят приобрести багажник по довольно демократичной цене. Бренд Люкс – это более новый бренд, он появился с конца 2009 года. Разрабатывался больше года и вышел на рынок России как планировали линейку багажников премиум класса, европейского качества по демократичной цене. И на сегодняшний день бренд так утвердился, как бренд багажников высокого класса, мало уступающих, практически не уступающих, а в чем-то превосходящих багажники европейского производства по цене гораздо ниже. И сейчас он является одним из самых продаваемых брендов багажников на территории России. И бренд Норд – это багажники, которые мы и производим на китайском заводе. Просто в России сейчас далеко не все успевается производиться, и довольно трудно с производством некоторых комплектующих. Это довольно новый бренд, в основном представлен багажниками на рейлинге для автомобилей и всего несколькими позициями боксов. В дальнейшем он значительно расширится. Это багажники производства Китай для иномарок, для машин с иномарками. Сейчас он тоже значительно расширяется и пополняется новыми позициями. Все бренды растут, все бренды расширяются. Сейчас, если взять 3 наших бренда компании Омега Флорид, это практически одна из самых больших линеек багажников на территории России. Во-первых, сейчас линейка нашей компании охватывает практически все ценовые категории багажников и таким образом охватывает и все потребительские группы людей. То есть багажник создан на разный кошелек и на разные возможности людей. И мы являемся сейчас, особенно линейка Люкс, наша основная линейка, наш основной бренд. Это лучший багажник по соотношению цена-качество на сегодняшний день в России. То есть если мы гарантируем, что данный багажник подходит какой-то определенной марки, модели автомобиля, он действительно туда подходит и довольно качественно встает на него. И потом эти багажники созданы специально для России. То есть это проявляется в адаптации багажников, их пригодности для тяжелых климатических условий, как и для самых жарких климатических зон России, так и для самых суровых сибирских и северных зон. То есть, если мы заявляем, что наши багажники очень хорошо себя ведут при температуре окружающей среды от минус 50 до плюс 50 градусов, то это действительно так. Если у нас повышенная прочность и защита от агрессивных сред, которыми иногда еще брызгают дороги России, попадает, то это действительно так. Мы создавали свои багажники именно для тяжелых климатических условий. К каждому багажнику прилагается подробная инструкция. Все проблемы с установкой багажников, они возникают где-то на, наверное, 1 из 10 тысяч, связаны с тем, что человек внимательно не прочитал инструкцию. В принципе, там даже читать нечего, там картинки и цифры. Если человек внимательно смотрит и делает все, как там нарисовано, написано, никаких проблем возникнуть просто не может. Наша компания представлена во всех регионах России, и есть множество дилеров, и воронежский дилер наш один из лучших, он нас радует постоянно возрастающим объемом продаж, и мы ему уделяем много внимания. Очень приятно работать с такими людьми.
Каждый бренд, представленный на экспозиции компании Багажники.ру, по-своему уникален. Воронежские автолюбители могут ознакомиться с этой продукцией абсолютно легко. Для этого не нужно ехать в Москву и посещать специализированные выставки. Достаточно лишь посетить одну из торговых точек компании «Мир Фаркопов», где грамотные специалисты не только помогут подобрать багажную систему, идеально подходящую именно для вашего автомобиля, но и окажут помощь в установке, а также дадут множество полезных советов для долговечной эксплуатации такого оборудования.